Всем еще раз. Коты отужинали. Где-то раскидал их по огороду. Смотрите, какие ягодки жимолости, видите? Они скоро начнут синеть. И мы их будем кушать. Ёли-пали, как быстро время бежит, с ума сойти. Сегодня, пожалуй, не буду поливать. Потому как смотрю, вроде как земля влажная. Хотя, не знаю, сейчас как пойдет. Может быть, и схвачу поливалку. Включу с телефона. О, синенькие яблочки уже потихонечку растут. Ту-ту-тфу. Ладненько. Смотрите, какая горчица. Вот это, вон какая она. С ума сойти. Это она будет укладываться в ряда, в рядки вместе с при посадке помидоров, рассады. Ну, увидите все это со временем. Вот как она цветет. И только что комар в нос чуть не укусил. Ну так вот, это горчица. Собакин ждет. Ждет Собакин. Да. Друзья задают либо вопросы, либо предполагают по поводу татуировки. Это мой старший сын, которого, к сожалению, уже 8 лет нету. Поэтому будьте аккуратнее в своих предположениях, высказываниях, просто прошу. Так. Да, надо будет полить. И не спрашивайте, по какой причине его не стало среди нас. Буду очень признателен. Капусточка, видите, смотрите, тут ближе к озеру и меньше поливать надо. Вот. Ох, какие листья. Хоть бери и долму крути. Ох, и вкусная, она какая-то армяне угощали меня. Очень нравится. На улице тепло. Сейчас где-то 25-26 градусов. И прям так от озера тянет. Такой запах интересный. Маня. А, наелись. А ну, покажись. Ну да. Видно, что кошка наета. Кисюня. Пошли прогуляемся, посмотрим, что у нас везде. Ну да, тут все на месте. Потихонечку видоизменяется тропинка. Тут выросла трава, если я правильно понимаю, это трава газонная. В скором времени за ней тоже нужен будет уход. Ее надо подстригать. Ага, вон лебедь на той стороне. О, смотрите. Ну, без маленьких. Маленькие где-то сидят. Либо с другим родителем. Погодка супер. Маша. А где твои гости? Все. Я же говорю, наелись и где-то валяются. А, вон они. Пуня подтянулся. Правильно. Сэмик. Сэмик. Собаку услышал, гавкает. И сразу решил ретироваться. Вот, друзья. Так и день прошел. Пойдем мы немножко отметим день рождения котов. Нашли как. Да, птички бомба.
Все, друзья, спасибо всем за помощь. Остаемся на связи. Всем всего самого хорошего. Главное, мира, добра. Всем пока.